Приветствую вас, друзья мои, зовут меня Степан, и я, как обычно, знакомлю вас с печками и каминами. Давно в комментариях спрашивают меня про один очень интересный, любопытный бренд на каминном рынке, ну и, видимо, пришло время с ним познакомиться лично. Итак, знакомьтесь, шведская компания Contura. О бренде Contura я узнал давно, лет, наверное, 8 или 10 назад, но не продавал ее. И в Беларуси этот бренд практически не был представлен. Сейчас он широко представлен и в России, и в Беларуси, и сама продукция мне уже достаточно хорошо знакома. Какое-то время назад я еще стал знакомиться с людьми, которые активно занимаются или занимались в свое время вот этим брендом. И иначе как сектантами этих людей не назовешь. Прям ходят как зомбаки такие: купи Contura, это же Contura. Чтобы не стать жертвой иноземных пришельцев, давайте разбираться, что же это за Contura такая. Как я говорил уже ранее, компания Contura расположена в Швеции, и она входит в состав шведского же большого концерна, который называется NIBE. Ему принадлежит очень много заводов и различных патентов. Этому же концерну NIBE принадлежит несколько компаний, которые занимаются печами, и казалось бы, что в рамках одного концерна все они должны делиться между собой технологиями. Но нет, Contura в этом концерне стоит особняком, и технологии, которые разрабатываются внутри этой шведской компании, может применять только компания Contura. Корпус этих шведских печей изготовлен из стали. Это не чугунные печки. Но когда вы знакомитесь с ними в магазине, то иногда вам может показаться, что печка чугунная. Во-первых, часть базовых моделей этих печей имеют чугунную крышку. Во-вторых, это дверца печи, и она тоже чугунная. Но если крышка элемент исключительно декоративный, и компания предлагает выбрать ее либо чугунную, либо стальную, либо стеклянную, либо в камне, есть различные варианты, то принципиальный момент, на который Contura прям делает акцент, это то, что ее двери обязательно всегда могут быть только чугунные. Логика следующая. Это нагруженный элемент, на который приходится достаточно большая температура, и для того, чтобы гарантировать людям, что эту дверцу с течением времени не поведет, компания принимает решение делать ее чугунной. По личному опыту эксплуатации различных скандинавских брендов, и чугунных, и стальных, должен сказать, что я еще ни разу не встречался с тем, чтобы перекосила дверь и там появились какие-то щели, через которые проникал воздух. Потому что, как правило, даже производители, которые делают двери стальными, они делают очень серьезные ребра жесткости для того, чтобы этой проблемы избежать. Сама же печь не чугунная. Сама печка, ее корпус, ее основной корпус сделан из стали. Обычное заблуждение заключается в том, что якобы чугунные печки более надежные, чем печки стальные. Но это не совсем так. Точнее, в современных печах это совсем не так, потому что внутри топочная камера, она выложена не чугуном или сталью, а она выложена каким-то защитным материалом. В современных печах это может быть либо шамот, либо вермикулит, либо керамика. В печах Contura чаще всего внутри для футировки используется именно вермикулит. В моем личном рейтинге материалов вермикулит, конечно, стоит все-таки на первом месте. Он несколько хрупкий, его можно повредить, скажем, бревнами, да, но он отлично противостоит температуре, и именно с этим материалом достигаются самые высокие температуры в топочной камере. Помимо чугунной верхней крышки и чугунной двери, давайте обратим внимание, что вот в этой модели, называется она Contura 510, у нее еще есть чугунные детали внутри. Вот это отбойник, он нужен для того, чтобы дрова не скатывались на стекло. Я бы сказал, что вот эта губа является еще таким дублирующим отбойником, потому что, видите, за ней идет углубление, и дрова тоже не скатываются на стекло. Ну и есть здесь колосниковая решетка. Кто следит за обзорами, там вдруг решит, что ага, Contura, может, она колосниковая.
топка. Но нет, контура это все-таки подовое горение, потому что основной воздух подается сверху. Вообще, как подается воздух в контура, это отдельная тема, и ее мы еще коснемся. Но дно печи, видите, в этой модели сделано из чугуна, и есть чугунный колосник. Так, немножко давайте вернемся к ручке и посмотрим, что у нас здесь есть две одинаковых ручки. Одна это ручка двери, а вторая, обратите внимание, она двигает колосниковую решетку. Итого, если вам во время горения нужно встряхнуть пепел или убрать пепел в ящик для сбора золы, то вы при открытой дверке поворачиваете ручку, у вас открываются вот эти лепестки сегменты, и сюда сметаете весь пепел. Есть у печки и ящик для сбора золы. Он большой, внушительный, ничего сверхъестественного, обычная оцинковка. Очень интересный эффект. Ребята, это правда очень необычно, это покраска. И даже покраска такой мелочи, как зольный ящик. Дело в том, что на ощупь вот этот материал, он как будто прорезиненный. Если совершенно точно прорезиненными являются ручки вот в этой печи, то для зольника это прям необычно. Но приятно. Сейчас я предлагаю сделать небольшую трепанацию. Давайте достанем из печки всю топку, весь вермикулит. Вот так выглядит топочная камера печки Контура в разборе. Она не сильно отличается от печей других, которые футированы вермикулитом, но на что хочу обратить внимание, что очень мало элементов с простой прямой формой. Дело в том, что если вы приобретаете печку с вермикулитом вот такой, скажем, простой прямой формы, то у вас есть возможность купить просто лист вермикулита, который, к слову, производится в том числе и в России. Стоит он недорого. И выпилить какие-то сегменты. И если у вас случайно что-то происходит с камерой горения, то вы имеете возможность быстро, самостоятельно заменить эту деталь. С компанией Контура такой фокус не пройдет. Шведов можно понять, и они считают, что любой элемент, который заменяется в печи, он обязательно должен быть оригинальным. По-другому вы поступить почти не можете. Если есть несколько элементов с небольшим закруглением, это ладно, но есть еще и элемент такой, как каминный зуб, и он уже действительно сложной формы. Но забегая немножко вперед, я бы сказал, что в печах Контура действительно не следует заменять элементы на какой-то самопал, потому что есть ощущение, что все, что находится внутри этой топочной камеры, действительно продумано, в том числе и вот эти радиусы. И они каким-то образом обязательно влияют на горение. Чтобы сделать полную оценку, давайте достанем изольный ящик и достанем чугунное дно. Как только мы снимаем чугунный под, то мы видим очень необычное устройство внутри печи. Давайте разбираться, что же это за устройство и что же это за функционал такой. Итак, смотрите. Обращайте внимание вот на этот сегмент. Я сейчас буду двигать ручку. Это ручка, которая обычно приводит в движение колосниковую решетку для того, чтобы вы могли стряхнуть пепел в зольный ящик. Но в крайнем положении, открытом, эта ручка, посмотрите, открывает некий клапан. Что делает этот клапан? Он подает воздух вниз под чугунный под и, соответственно, под колосниковую решетку. Итого, для розжига, когда вы поворачиваете ручку, вы смещаете вот эти чугунные лепестки, открываете их и одновременно открываете дополнительную подачу воздуха вниз под колосниковую решетку для быстрого розжига. Но обратите внимание, что у нас еще открыто два сегмента. То, что это сегменты рабочие, через них проходит воздух, это легко понять.
Давайте посмотрим, как воздух вообще попадает в печку. Он попадает вот через этот фланец. Он 80-го диаметра, и скажу вам, что весь воздух, который подается в печку, он приходит вот в этот фланчик. Итак, давайте я через этот фланец засуну туда руку, и вы увидите, вот мой палец, он виден, и того понятно, что воздух снизу приходит напрямую под колосниковую решетку. Значит ли это, что топка колосниковая? Нет, не все так просто. Давайте разбираться. Итак, смотрите, вот эта ручка левая с сегментами ничего не делает. Тогда у нас остается всего одна штатная регулировка, которая находится вот здесь снизу. Но обратите внимание, и она тоже никак эти сегменты не смещает. В чем же дело? А дело в том, друзья мои, что здесь стоит пружинка, которая распрямляется при нагреве. И эти сегменты смещаются. То есть, когда печка достаточно разогревается, выпрямляется пружинка и самостоятельно перекрывает весь воздух. Это чистая механика, никакой электроники. То есть ломаться тут по большому счету нечему. Вы сюда даже не залезете, возможно. И я уверен, что 99% обладателей печей Контура даже не знают о существовании в их печах вот такого механизма. Сама по себе термостатическая регулировка – это не новость, они не встречаются в других печах. Новость в том, что только часть воздуха, а именно воздух для розжига, устроен автономно. Давайте дальше посмотрим, как печка регулируется. Итак, у нас осталась всего одна регулировка. Вот она, доступная. И эта регулировка, естественно, приходится вот на этот самый фланец, который находится снизу. Вот я начинаю двигать регулировку, и видите, что фланец открывается и закрывается. Но даже в полностью закрытом положении, вот в этом, там все равно остается внутри отверстие, куда проходит мой палец. Дело в том, что шведы обязательно оставляют отверстия для прохода воздуха на вторичный дождик газов. Выглядит это так. Здесь идет канал, он не сразу поступает в камеру вторичного дождика газов, он проходит вот по этой трубке. Воздух нагревается от дымовых газов и сильно перегретый приходит в топочную камеру. Работает это не сразу, буквально минут через 15-20 после запуска печи. Но в таком случае что же регулирует вот эта ручка? А регулирует она основную подачу воздуха. И регулирует она подачу воздуха вот сюда, вот в эти сегменты, слева и справа. И регулирует подачу воздуха вот сюда, сверху, на стекло. Воздух приходит в очень большом объеме на стекло. Позже, во время горения испытания печи, вы сами все увидите. Иногда клиенты задаются вопросом, а как же конвекционные печки современные стальные греют? Ведь до них можно сбоку дотронуться. Очень просто, друзья мои. Сейчас я вам покажу, как устроено это конкретно в печке Контура. Посвети мне, пожалуйста. Так, смотрите, внутри, в зоне огня, дыма, мы видим стальные трубки. Видите, одна с одной стороны и вторая с другой. И она уходит вот туда за корпус печи. Устроено это так. Снизу эта труба тоже открыта. Она берет более прохладный воздух, проходит через камеру горения, вот так наискосок, нагревается и выбрасывает вот сюда уже нагретый воздух. И через вот эту решетку сверху на печи этот горячий воздух вылетает вам на помещение. Что еще доступно нам с открытой крышкой? Мы видим, что печку можно подключить вверх вертикально. Здесь сейчас снят фланец, он здесь установлен чугунный. Можно этот фланец переставить на заднюю стенку.
либо наверх. Так что ж это за модель Контура 510? Это одна из базовых и одна из самых недорогих печей у производителя. Размеры, габариты чуть не забыли мы с вами обсудить. 1,6 сантиметров она по высоте, почти 50 сантиметров по ширине. Глубина у нее относительно небольшая, потому что скошена задняя стенка. Глубина всего 44 сантиметра. Это немного, это немало, это такой более-менее средний размер. Благодаря тому функционалу, который мы сейчас с вами рассмотрели, печки Контура можно устанавливать достаточно близко к горючим поверхностям. Даже, повторюсь, к горючим поверхностям. Итак, по паспорту такую печку вы можете разместить всего в 20-25 сантиметров до деревянной стены. По бокам нужно будет отступить хотя бы по полметра. Если поверхность не горючая или вы защитили свою деревянную стенку, то до защищенной стены можно устанавливать эту печку всего в 5 сантиметрах. У 510 модели есть различные модификации. Здесь стоит почти базовая модель. От базовой она отличается тем, что здесь вы видите стеклянную дверцу. У базовой модели классической у нее дверца просто чугунная, без стекла. Что еще доступно вам для выбора? Выбор цвета. Вот это цвет черный. Сейчас такое освещение, что может быть не совсем понятно, насколько он черный. Но это достаточно глубокий черный цвет. Для заказа доступен еще цвет серый. Он отличается от черного, там прям несколько тонов разницы. Можно заказать дополнительно к этой печи дверцу снизу. Бывает эта печка еще в белом цвете. И если у вас совсем современный интерьер, то можно и сверху тоже заказать стеклянную пластину. Ну что, друзья мои, пора перейти к реальным испытаниям печи. Мы с вами находимся в жилом доме. Некоторое время назад клиент приобрел у нас печку. Пришел, увидел, победил. Было примерно так. Выбрал он ее быстро, долго не мучился. Уже есть опыт ее эксплуатации, но сейчас с вами включим огонь и все увидим сами. Вчера вечером позвонил я заказчику, предупредил, что приеду, и нас сегодня, видимо, ждали, потому что давайте посмотрим, что дрова уложены колодцем. Первый раз, когда мы запускали здесь печку, то показал способ растопки заказчику, он им пользуется до сих пор. Отдельно хочу обратить внимание на вермикулит внутри. Много раз мы говорили про этот материал, но вот посмотрите, печкой здесь пользуются, это легко заметить, просто посмотрите, что чугун слегка изменил цвет, и обратите, конечно, внимание на стекло, его не мыли перед нашим приездом. Это важная штука, поэтому здесь и пользуются камином с удовольствием, потому что требует он к себе реально минимум внимания. В ящике для сбора золы есть пепел, но его немного, как минимум на нашу сегодняшнюю съемку. Резерва здесь достаточно. Перед самой растопкой убедитесь, пожалуйста, что шибер находится в открытом положении. Те из вас, кто следит за видео, постоянно знают, что я выезжаю на объекты с горелкой газовой. Ну, сегодня я ее просто забыл. Забыл переложить. Вот, поэтому будем пользоваться спичками. К слову, здесь вот внизу, в дровнице, здесь не дровница, это вот как раз ящик для хранения таких вещей. Вот спички. И здесь такие, как брикеты небольшие, видите, связки пропитанные для розжига, которые укладывают сверху. Ну что, давайте посмотрим, работает ли Контура. Сразу давайте обращаем внимание, что при растопке, как и ожидается, закапчивается зуб сверху. Сейчас он буквально через пару минут станет полностью черным. И мы с вами будем ждать того момента, когда сажа полностью выгорит с этого зуба. Слушайте, я как-то сразу не обратил внимания, здесь лежит граб
это своеобразная очень древесина, она красиво горит, она уже красиво горит, потому что камера начинает уже прогреваться потихоньку. Но это неудачное дерево для растопки, у него плотность почти как у дуба, и разгорается оно довольно долго. У березы плотность волокон немножко поменьше, воздух выходит быстрее, и, соответственно, быстрее пламя разгорается, быстрее прогревает, и быстрее образуется первый слой угля. Граб хорош на будущее, если кто-то из вас вдруг столкнется с такими дровами, уже на вторую и последующие закладки дров. Давайте несколько слов расскажу про дымоход. Здесь кирпичная шахта размером в кирпич 14 на 27 сантиметров. И внутри стоит гильза из нержавеющей стали. И выходит она по всей шахте наверх, пробивает общую флюгарку и выходит своим собственным зонтом. Вот здесь за окном очень похожая ситуация. Посмотрите, как это делается. Вот напротив стоит дом. Я надеюсь, что будет хорошо видно. Сейчас я, простите, буду показывать пальцами. Вот дымоходная труба. И сверху, видите, из нее торчит овальная вставка из нержавеющей стали. Смотрите, гильзовка кирпичных шахт нержавеющей трубой – это очень распространенная практика. И нержавеющий дымоход, он надежный. Но у него есть один нюанс, о котором редко упоминается. Этот нюанс так вполне ощутил заказчик в этом доме. Это звук, который издает нержавейка при нагревании. У меня здесь рядышком микрофон, поэтому я думаю, что будет слышен такой, знаете, треск. Понятно, когда вы слышите треск дров, но этот треск металлический, и он может вас немножечко нервировать. Если вдруг вы точно знаете, что этот звук будет вас раздражать, то обратите сразу свое внимание на керамические дымоходы. Да, они дороже, но вот этого точно не будет. Подключение мы производим, как обычно, черными стальными польскими трубами, 2-миллиметровыми. Компания Darco их выпускает. Их много кто выпускает, но здесь у нас доступны, распространены именно эти трубы. Значит, первый идет полметровый участок, а потом, обратите внимание, мы используем такое гладкое колено. Есть разные коления, они могут быть трехсекционные, но гладкое смотрится, как мне кажется, значительно лучше. Но заказчикам оно тоже больше понравилось. Там есть еще лючок для прочистки. Да, важная штука. Давайте обратим внимание, что здесь вы ничего не видите с этой стороны, но на самом деле здесь есть шибер, который можно перекрыть, когда вы камином уже не пользуетесь. Он не для регулировки здесь служит. И второе, здесь есть лючок для прочистки. Он легко открывается. У вас даже при таком гладком колене все равно будет возможность почистить вот этот небольшой горизонтальный участок дымохода. С момента растопки прошло примерно около 20 минут. И я вот сейчас прямо хочу обратить ваше внимание, что камера горения прогрелась уже практически полностью. Не сгорела даже первая закладка дров. Объем огня просто огромный в камере. Температура такая, что сидеть вот здесь рядом с камином, ну, в 60 сантиметрах почти невозможно. Хочется немножко от него отодвинуться. Посмотрите, даже пуфик поменял свой цвет от температуры. Надо сказать, что через 20 минут, вот после того, как прогрелась печка, прогрелась и труба, и металлический звук, он практически исчез. Очень редко еще какие-то слышны звуки, но такой резкий звук, триада, она уже пропала. Недавно мы с вами снимали видео с печкой, у которой я показывал, обозначал возможную проблему, что пламя в среднем положении, в среднем и в минимальном, в любом положении поднимается вверх, на большой скорости заворачивается за зуб и оказывается в стальном корпусе печи. То есть пламя фактически находится в стали. И это не есть хорошо. Посмотрите, что сейчас у нас находится в среднем положении регулировка. И обратите внимание, что пламя достаточно спокойное. Напомню, что шибер открыт, мы ничего им не регулируем, и очень высокий дымоход, тяга здесь очень большая. Но пламя не стремится туда, не уходит, оно все задерживается внутри топочной камеры.
Ну, раз камера горения уже прогрелась, то давайте посмотрим на температуру снаружи печки. И посмотрите, что рядом лежат дрова. Хотя это не совсем показатель, потому что нижняя часть печки прям ожидаемо холодная. Здесь не больше 30 градусов. Вот. Но даже мебель или дровницу можно располагать вертикально, совсем рядышком с печкой. Давайте посмотрим на температуру на стенке. Сейчас она всего 80 градусов. Это значит, что я легко могу потрогать ее рукой. Держать долго не могу, но трогать могу. При этом температура внутри, в камере, ну давайте посмотрим. Через стекло мерить не буду. Я думаю, что температура на вермикулите даст нам большее понимание, ну как минимум 550 градусов там есть. Больше, скорее всего, мой пирометр не покажет. Ну, поверьте, там очень горячо. Конвекционные щели позволяют сейчас снять температуру с поверхности самой топки 300 градусов. Но там, где вермикулитом обложена топочная камера, там температура будет, естественно, поменьше. Большинство печей контура можно располагать даже до горючих стен примерно в 20 сантиметрах без изоляции. Давайте посмотрим, ну, так ли это. Надо будет опять дотронуться до печи рукой. Итак, смотрим. Вот моя рука снизу. Ну, здесь холодно, прям холодный конвектор. И поднимаем выше. Вот здесь горячо. Руку уже держать нельзя. Я думаю, что здесь порядка 100 градусов. Вот здесь сзади. Сейчас, если смогу подлезть, то скажу, какая примерно... Да, 98. Все, теперь у меня рука, видимо, с термодатчиками. Видите, с погрешностью в 2 градуса могу определить температуру. Есть у труб Дарка один очень интересный элемент, называется радиатор. Иногда он пользуется спросом. Это полуметровая труба, на которую наварены пластины. Эти пластины служат для теплосъема, для отбора температуры от дымовых газов, чтобы больше тепла переходило на помещение. Температура на трубе 220 градусов – это не очень много. Здесь на входе видели 130, поэтому для таких печей современных, у которых реальные показатели КПД близки к 82-83%, не нужно ставить этот радиатор. Эта температура нужна как раз для того, чтобы дым свободно ушел на улицу. Ну и потом радиатор здесь был бы, скорее всего, просто неуместен. Выглядит он, если честно, немножко страшно. Наша вторая закладка дров так уже основательно схватилась. Видны сейчас реальные и нереальные языки пламени у печи. Издалека кажется, что печка как будто электрическая, как будто не настоящая, потому что в природных условиях костер точно так не горит. Давайте проведем сначала быстрый тест на герметичность. Сейчас печка открыта на максимум. Уберу задвижку, поставлю на минимум, а потом с вами попробуем плавно печку отрегулировать. Итак, пламя горит на максимум. Но она просто тухнет. Какой-то остаточный воздух проникает. К слову, контура, если не ошибаюсь, в какой-то момент перестала делать свои камеры абсолютно герметичными, потому что были случаи, когда взрывались дымовые газы. Ну вот давайте немножко добавим воздуха. Как долго можно эксплуатировать печку? Можно эксплуатировать долго. Можете и 6, и 8 часов кряду ее топить. А вот сколько она может проработать на одной закладке дров, я, если честно, с этой моделью не экспериментировал. Я предполагаю, что часов на 5-6 ее точно можно вытянуть. Другое дело, что режим этот, скорее всего, будет не очень эффективным.
Поэтому дрова для того, чтобы огонь горел ярко, придется подкладывать примерно раз в час или раз в 1,5 часа. В этом доме печку используют на регулировке, которая находится посередине между минимальной и средней. Давайте переведем камин в это положение и посмотрим, как это выглядит. Правда, друзья мои, это магия. Целый день я бы, конечно, так не сидел, но на часик-другой залипнуть перед печью, ну, прям легко. Давайте сразу оговорим, что мы спросим еще об этом заказчика, но камин в этот дом приобретался не для отопления. Здесь по всему дому находится и теплый пол, и радиаторы. Вот, хотя камин, конечно, добавляет температуры. Сейчас заказчик сам об этом расскажет. Друзья мои, знакомьтесь, Андрей, счастливый обладатель печки Контура 510. Счастливый обладатель, Андрей? Ну да, в принципе, не обмануло ожидания. А расскажите, как выбирали печку? Ну, вообще печку выбирали. Вообще при выборе камина, пока к нему дойдешь, надо построить дом и сделать шахту. На этом стадии, когда приходишь покупать камины, тебе сразу втюхивают камин, а потом говорят, мы приедем сделать шахту. Не хочется попадать на деньги. Степан был практически единственный из тех, который пошел навстречу, дал своих специально обученных людей, которые приехали, сначала смонтировали виншахту, а потом, когда пришел время покупки камина, уже не было мысли к кому другому обращаться, кроме Степана. Поэтому спасибо тебе. Спасибо, приятно. Ну, не запланировано, но приятно, правда. Ну, как есть. Ну, смотрите, с самой печкой определились быстро. Ну, это моя версия, то есть вы говорите, что 3 года выбирали, а на моих глазах это произошло за 10 минут. Нет, сам процесс от выбора демшахты до, скажем так, от вентшахты этой до выбора камина прошел 3 года. Но камин мы выбирали практически минут 10. Потому что мы знали, что мы хотим, что нам нужно уже в интерьер. Ну и приехали уже ориентированные. Нам просто показали, как горит камин, благодаря тому, что есть еще где посмотреть, что есть ролики на ютубе, можно посмотреть, как он горит в действии. Ну и хочется, чтобы было уютно, тепло и красиво. В принципе, все эти ожидания оправдались. Андрей, расскажите, пожалуйста, как часто пользуетесь камином, сколько дров уходит, накладно ли это, доставляет ли какие-то неудобства? Ну, смотрите, так как тут стоит стекло, надо покупать хорошие дрова. Тогда они горят без гари, без ничего, стекло практически обслуживать не надо. Обычно мы топим камин, чтобы посидеть с семьей, там, поиграть на гитаре, или когда собираются друзья, это занимает порядка 3, 4, 5 часов. Первая загрузка у нас идет 4 полена с ежиком на рожжах. Когда камин прогрелся, мы подкладываем по 2 полена. Тут Степан сегодня шиковал 3 положил. Ну я свои принес, я своими шиковал. Хорошо, да. Поэтому, и потом, когда прогорает, еще подкладываем по полену. И, ну, в принципе, все. После того, как камин прогорел, остается, перекрываем шахту и все. Чистим его практически только не после каждого розжига, а где-то после 2. Здесь емкость стоит, туда угли стрясли, новые дрова положили, и через 2 розжига туда, значит, угли, пепел, который там просыпался, мы его убираем. Ну вот так. Тоже разжигаем, как показывал сегодня Степан. Ну вот моя любимая, это вот где-то вот в таком вот положении вид огня. Вот, то есть никогда он еще горит и не тухнет, не идет этот взрыв газа такой минимальный хотя бы. Надолго его хватает. Мне и семье нравится. Сколько вот одна закладка дров горит приблизительно? Ну, первая закладка горит где-то 1,5 часа. Потом, если ты хочешь
не переходить в режим там каких-то там этих, а тебе надо тут протопиться, хотя нам это не надо, можно подбрасывать еще. То есть, ну, практически каждое, ну, бревно горит час. Около часа. Около часа. Первая закладка горит 1,5 часа, где-то час 40 минут, может быть. Расход небольшой. Расход небольшой. Скажите, вот в доме не для отопления используется камин, но температуру поднимает существенно. Здесь сейчас жарко, друзья мои, сидеть очень жарко. Ну, тут стоит автоматика, поэтому, когда работает камин, немножко уходит температура, отрубается теплый пол, батареи притапливаются, но вместе с этим все равно в помещении температура комфортная, но около камина, ну, тепленько, хорошо, уютненько. Друзья мои, я задаю этот вопрос не случайно и узнаю, как люди пользуются камином, пользуются ли часто, как долго, потому что долгое время бытовало такое мнение, что если устанавливается камин в доме, то им люди не пользуются вообще. Есть у меня теория на этот счет, то есть камины, которые требуют много внимания к себе, которые постоянно требуют обслуживания, которые грязные, которые мыть нужно. Такими каминами действительно впоследствии пользоваться не очень хочется, особенно для красоты. Но если камин не доставляет особых хлопот, я так понимаю, что вам не доставляет? Не доставляет. Я боялся, что будет коптиться стекло, или на нем будет какая-то гарь, осадок, но пользуемся, как вы советовали, дровами с термосушкой, поэтому гари никакой на стекле нету, но где-то через 2-3 топки мы там влажной салфеткой протираешь, но может слегка есть вымазано. Ну, так. Если вы решаете, что камином вы будете пользоваться для отопления, то есть если это не режим, как в этом доме, не раз в 2 недели, а вы пользуетесь ежедневно, то, конечно, дрова технической сушки вам могут не подойти, просто ввиду того, что это дорого. Вот. Но тогда есть другой подход к заготовке дров, к их хранению. Дрова естественной сушки тоже, естественно, пригодны для топки в таких печах. Друзья, меня печка убедила и в качестве, убедила и в работе. Да и заказчик тоже убедил. Людям, в принципе, всем довольны. Людям нравится, это самое главное. Если у вас остались какие-то вопросы по поводу этой печи, по поводу ее работы или устройства, оставляйте обязательно внизу комментарии. Я постараюсь на все ответить. Если хотите проконсультироваться, узнать стоимость под ключ, есть магазин у нас в городе Герои Минске, есть магазин с действующим камином в Москве, есть у нас офис и несколько бригад монтажных в городе Санкт-Петербурге. Я знаю, что кто-то из моих подписчиков и людей, случайно зашедших, выбирает себе камин уже не один день, неделю, месяц и даже иногда не один год. Друзья, обращайтесь, приходите, какой камин подойдет конкретно вам. Я думаю, что Степан знает. Степану можно доверять, профессионал в этом деле. Все, спасибо. Всем до свидания.